Всем привет! Сегодня хочу рассказать о проблеме штатной сигнализации Volvo XC90. Заключается она в неисправности сирены. Находится она вот в таком металлическом кожухе, все это закручено плотно и стоит на машине. Откручиваем два эти болтика, снимаем крышку, достаем саму сирену. Я ее предварительно уже распилил. Вот номер. Проблема у них заключается в вытекании батареек. Стоят внутри батарейки. Распиливаем. И вот так это все выглядит. Поперегорали провода, все окислилось. Если у вас еще плата целая, можно заменить батарейки, заколхозить, и ваша сирена еще будет работать. В моем случае, я думаю, это уже невозможно. Батарейки находятся вот здесь. Вот видно. Они вытекали. Попало это все на плату. Все это дело подгорело. Сама сирена находится под передним подкрылком правым. Отворачиваем подкрылок. Если снять фару, то ее, не знаю, видно нет. Вот здесь она будет стоять, ее хотя бы по крайней мере будет видно. Стоит на такой якобы заклепке вот здесь снизу. Но это не заклепка, это болт, но без каких-либо граней и отверстий под отвертку. Просто сбиваете зубильцем и потом начинаете откручивать. Оно откручивается. Сверху оно цепляется вот на такие кронштейны, что ли. Вся проблема заключается в том, что ночью начала работать сигнализация. Я пошел к машине, пытался ее выключить, никак у меня это не получалось. Получилось отключить только тогда, когда скинул клеммы с аккумулятора. Потом нашел предохранитель нужный и отключил саму сирену. Есть отдельно предохранитель на саму сирену. Я ее отключил, она перестала орать. Теперь просто у меня сирена скинута. Буду покупать другую, переносить в другое место. Фишку я уже вытянул под капот. Вот. Заизолировал пока временно, чтобы не попадала туда влага. И буду устанавливать новую сирену. Пока все работает, центральный замок работает, все работает. Единственное, что сама сигнализация сирена не работает и пишет ошибку, что проблема сигнализации. Вот такая беда. Всем спасибо, до свидания.